Есть ли лучший сезон для похода в лес и приготовления пирогов, чем осень? Лично для меня нет, поэтому мне пришла идея собрать бруснику, а затем из нее сделать пирог. Поход в лес – это целый ритуал, который сопровождается горячим чаем из термоса. Я обязательно еще с собой беру финские деревянные кружки кукса, в них чай в лесу особенно вкусный. Я обожаю, что в Финляндии лес всегда рядом. Можно выйти из дома и буквально через 5 минут оказаться среди деревьев. Но мы в этот раз решили немного отъехать, потому что моя подруга собирает грибы, а там их гораздо больше. Мы сегодня с Женей решили после работы поехать в лес. Она собирает грибы, я собираю ягоды. Вот. Вместо штатива у меня пенечек. Чудесная погода. Вчера был ливень, и поэтому в лесу прохладненько. Уже лес окрашивается в такие желтые и красные оттенки. Мне безумно это нравится. Такая тишина. Кто-то до нас все хорошенечко все обчистил. Вокруг ничего. Женя наконец-то нашла классную поляну, где безумно много ягод. Сейчас я буду собирать. К сожалению, я не могу ей помочь с поиском грибов, потому что ничего в них не понимаю. Но вот ягодок здесь просто тьма. В такие моменты я думаю, как важно иногда замедлиться. Мы привыкли все время бежать, спешить, а здесь в лесу все совсем по-другому. Ты просто сидишь на мху, собираешь ягоды и слышишь только свой вдох и хруст листьев под ногами. Удивительно, насколько лес умеет перезагружать. Я уже собрала один комбайн. Вот пруфы. Точнее, вот так. Сейчас дойдем до машины. Возьмем там термос с чаем, попьем чай, отдохнем немножечко, поболтаем, обновим спрей от комаров и пойдем в какой-то другой лес, тоже недалеко отсюда. Может быть, там будет больше грибов. Пока жду Женю, поедаю ягодки. Это, пожалуй, моя самая любимая ягода после вишни. В общем, все, что кислое, я очень сильно люблю. Кайф. Мне кажется, это видео зайдет только миллениалам, которые также прутся от леса, от сбора грибов, ягод, огородика, растений. В общем, предлагаю перекличку миллениалов в комментариях под этим видео. Я уже дома посмотрела, сколько я здесь набрала. Оказывается, здесь где-то 500 грамм брусники. Достаточно неплохо. Я думаю, что к приготовлению пирога я приступлю уже завтра. Как раз постараюсь найти какой-то интересный рецепт, потому что мне не хочется просто делать начинку из брусники. Мне хочется добавить что-то сладенькое, потому что она достаточно кислая. Но в тот же момент мне не хочется терять эту кислинку, всего лишь немножечко ее подсластить. Поэтому сегодня я займусь поиском классного, интересного рецепта, а завтра мы встретимся с вами здесь же. Я за это время ее почищу, помою, высушу и будем готовить пирог. Я, в общем, в интернете увидела лайфхак, как перебирать бруснику, чтобы это не заняло очень много времени и, короче, без хлопот очень быстро. Я уже подготовила свою брусничку. Здесь у меня вот такая дощечка с полотенчиком. И вот сюда все будет падать. Значит, там на видео была такая технология. Значит, сюда ставится брусника. И та, которая чистая, она сразу идет сюда. А та, которая с мусором, остается здесь. Поэтому вот это сейчас убираем. И остальная тоже скатывается. Вуаля! Всем привет! Я нашла
Как мне кажется, достаточно интересный рецепт на сайте Эммы Иван. В общем, здесь смесь ягод, брусники с карамелью. Вот как раз то, что я хотела, смесь сладкого с кислым. Вот. Я уже подготовила ингредиенты для основы, потому что с нее все как раз и начинается. И предлагаю приступить. Для основы мне пригодится 210 грамм муки, 25 грамм сахара, это примерно 2 столовые ложки, также где-то 2 столовые ложки ледяной воды, яичный желток и 125 грамм масла. Сперва мы соединяем муку с сахаром, перемешиваем это все, а дальше я натираю туда сливочное масло. Масло можно натереть на терке, а можно нарезать кубиками, как удобнее. Дальше желток, немного ледяной воды и все перемешиваю до однородной консистенции. И из теста формирую шарик. Вот такой маленький колобочек у нас получился. И сейчас я его накрою и отправлю в холодильник где-то на полчаса. Для начинки мне понадобится 200 мл молока, 225 грамм коричневого сахара, 45 грамм муки, 50 грамм масла, яичный желток. По рецепту было написано 1 чайная ложка ванильного сахара, но чаще всего я просто заменяю ванильной пастой, ванильным экстрактом. Для начала я просто смешаю муку с коричневым сахаром. В сотейник я добавляю молоко, затем аккуратно, все время помешивая, добавляю муку с коричневым сахаром. Когда сахар полностью растворится, добавляем сливочное масло. Я сейчас прочитала рецепт и обратила внимание на маленькую деталь, что тесто не только должно настояться 30 минут в холодильнике, еще нужно его раскатать и убрать тесто в форме уже в морозилку, пока делается карамель. Поэтому я карамель убрала вообще на минимум, чтобы она не пригорела. И сейчас хочу раскатать это тесто и хотя бы на 5 минут отправить его в морозилку. К этому времени наша карамель уже готова. Можете видеть маленькие пузырьки. Она подкипела, значит, что можно ее убирать в сторону. И следом за этим нам нужно добавить сюда 1 желток. Перемешаю. И также сюда нужно будет добавить ванильный сахар или, в моем случае, ванильную пасту. Ванильная паста дает более глубокий вкус и натуральный аромат без лишней сладости. И теперь нам нужно будет на тесто высыпать 1 столовую ложку панировочных сухарей. После этого залить все карамелью, которую мы сделали, и уже в конце добавить бруснику. Если она была замороженная, то ее нужно обвалять в крахмале. Если нет, то можно просто так высыпать, и все. На нашу основу мы добавляем немного панировочных сухарей. Дальше у нас идет карамель и сверху свежесобранная брусника. Я еще сделала украшение в виде осенних листьев из теста, чтобы пирог сохранял атмосферу леса и осени. Последний штрих в виде желтка сверху и отправляю в разогретую духовку на 40-50 минут. В рецепте не сказано, до какой температуры греть духовку, но я поставила 150 градусов и готовила пирог 55 минут. Во-первых, мне очень сильно нравится разрез. Во-вторых, я немножечко переживала, что мы не добавляли сахар в бруснику, а просто ее положили сверху. Переживала, что она будет слишком кислая, но вместе с сладким тестом и сладкой карамелью все вместе. Очень классное сочетание. И карамель на фоне брусники не приторно-сладкая. И брусника, получается, не такая кислая. В общем, мне очень сильно понравился пирог. У нас он почти закончился в первый же день, поэтому с радостью могу вам его порекомендовать.